Vivendo. Sri Chaitanya Mahaprabhu is son, Stapitam Jinnabhita, Shwanyurupa Kadamayam Dadanti Svartadantikam. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Shri Advaita Vidadhara Shivasari Gauri. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna. I'd like to begin by thanking all the devotees who read their very beautiful and heartfelt offerings. И я хотел начать с того, что поблагодарил всех тех преданных, которые прочитали свои прекрасные и трогающие сердце подношения. And for the loving sentiments that are there within the hearts of all the disciples present today for their spiritual master, for Śrīla Prabhupāda and Lord Chaitanya. И также я благодарен тем чувствам любви, которые есть в сердцах у вайшнавов, а также присутствующему здесь Шриле Прабхупаде и Господу Гауранге. Every disciple looks forward to Vyasa Puja as an opportunity to express their gratitude to their spiritual master. И каждый ученик ждет этого дня Вьяса Пуджи для того, чтобы выразить слова благодарности своему духовному учителю. One day we congregate together in a congregational, in one voice we say Спасибо большое, Гурудев. И это именно тот день, когда мы собираемся все вместе и хором говорим своему Гуру спасибо. Śrīla Prabhupāda, our Śrīla Prabhupāda, himself expressed such gratitude to his own spiritual master, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, in the very famous Vyasa Puja offering, I believe it was 1936. It's a famous offering and there's many verses. И это очень известное подношение, в нем используются разные стихи. We can choose one verse today to show how eager our Śrīla Prabhupāda was to show his gratitude for the gifts which Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur had bestowed upon him. Но мы выбрали один стих, который показывает, насколько Śrīla Prabhupāda был благодарен за те дары, которые принес ему Бхактисиддханта Сарасвати Махарадж. Our Prabhupāda wrote, Misled we are, all gone astray, say this Lord, our fervent pray, wonder thy ways to turn our face, Adore thy feet, Lord, divine grace. И он написал, Нас вели те, кто помогли нам сбиться с пути. Спаси нас, Господи, молим мы. Мы ищем пути, куда могли бы прийти, уступ божественной милости. Prabhupada is expressing his wonder how his Guru Maharaj Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur was able to turn his disciples' faces back to the beautiful Supreme Lord Shri Krishna. Śrīla Prabhupāda восхищался той способностью Бхактисиддханта Сарасвати развернуть своих учеников, чтобы они вновь обратили свой взор на Господа. In one poem, Jagannanda Pandit, he says, Bahirmukha, the big mistake we made is we turned our face from Krishna and came to this material world. И в одном стихе Джагадананда Пандит описывает, что в один момент мы сделали огромную ошибку. Мы отвернулись от Господа и повернулись к материальному миру. So not easy to turn the attention of the conditioned soul back to God. It's not easy. И это не просто повернуть свое внимание к духовному миру. There's so many so-called attractive things in this world, both gross and subtle, that keep us from looking back. Oh, Krishna. И в этом материальном мире есть столько разных тонких и грубых развлечений, которые заставляют нас вновь оборачиваться и говорить, «О, Кришна, тут так прекрасно!» But this is the job, this is the service of the spiritual master, to turn the disciples' attention away from the material world back to the spiritual world. This is essentially the business of the spiritual master. И
основной работой духовного учителя является то, что он помогает своему ученику отвернуться от этой материальной природы и развернуть свой взор к духовному миру. So Prabhupada says, wander thy ways to turn our face. И Шрила Прабхупада говорит, что мы удивительным образом отворачиваемся от Господа. But how did Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur do it? How did our Shrila Prabhupada do it? How is he turning our faces away from Maya to Krishna? И каким образом Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур и наш Шрила Прабхупада помогал нам отвернуться от материального мира и обратиться в духовный? The answer is surprisingly simple. И ответ на этот вопрос очень прост. Sometimes the absolute truth is just so surprisingly simple, we may be caught off guard. You mean it's as easy as that? И иногда ответы на абсолютную истину очень простые. Вы можете сказать, неужели все так просто? To become Krishna conscious, to again be attracted to the beautiful face of the Lord, we can't even stop looking at His beautiful transcendental form. Неужели это так просто, вновь вернуть свой взор к божественному лику Кришны и не отрываться от него никогда? Just like a neophyte devotee will come in front of the deity for a few moments, and go away. An advanced devotee, he can stand there for hours just gazing upon the beautiful form of the Lord, because he knows the deity is not stone, the deity is Krishna himself. И начинающие преданные, они подходят на даршан к божествам, приносят свои поклоны, и тут же исчезают. А старшие преданные, они могут подойти и часами наблюдается, рассматривает ту божественную форму божества, потому что они понимают, что Господь — это не камень, это личность. So what is the simple process of turning our face from Maya to Krishna? Каков же процесс поворота от Майи к Кришне? It's very simple. Это очень просто. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. With dancing and ecstasy. Также, когда мы танцуем в экстазе, some katha and some prasad. Немного катхи и также прасад. This is a simple process. Это очень простой процесс. Just consider that previously, if someone on this planet showed a sincere desire for spiritual life, to once again embrace God. И просто представьте, если бы кто-то показал нам это искреннее желание вновь обнять Господа и вернуться. What choices did they have? Если бы им не показали, то каковы были их шансы? Repentance, austerity. Они бы совершали аскезы и эпитимии. Long hours poring through various religious scriptures. Или часами пролистывали разные духовные писания. Or perhaps a lonely life as a monk or a nun in a remote monastery or convent. Или вели какую-нибудь отреченную, одинокую жизнь, как монах или монашка в каком-нибудь удаленном монастыре. Those are the choices. I mean, with all due respect, I respect those traditions and those processes, but didn't really grab my heart. И я с уважением отношусь к этим разным путям, но на самом деле они не украли мое сердце. But when we heard the chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, we all came running. This was our favorite choice for becoming spiritually enlightened. И наш выбор был прибежать, когда мы услышали мантру, и таким образом одухотвориться. So we're more than grateful to our spiritual masters who have given us this wonderful process, and this is the day that we show our gratitude. For chanting, for dancing, for И это именно тот день, когда мы выражаем благодарность своему духовному учителю за то, что он предоставил нам такой простой процесс воспевания, танцы, прасад. Krishna even describes in his Bhagavad Gita that true religion is actually joyfully performed. И Кришна упоминает в Бхагавад Гите, что настоящая религия должна быть радостна. Ultimately, spiritual life has to be more joyful than material life, or who's going to give up material life to take our spiritual life? It's just, that's the math. Spiritual life has to be more joyful. И это естественно. Вы даже математически можете понять, что кто бы отказался от материальной жизни, если бы она была более радостна, чем духовная. And that gift is given to us by the spiritual master. Chant Hare Krishna and be happy. И поэтому в дар духовный учитель говорит нам, воспевай и будешь счастлив. Sarvabhauma Acharya, he credits his spiritual master for giving him this process. Of course, his spiritual master was
И Сарвабхау Бхаттачарья благодарит своего духовного учителя, которым был сам Господь Чайтанья Махапрабху. And Сарвабхау Бхаттачарья in his writings it describes how the whole world becomes ecstatic by this process of chanting Hare Krishna. И он описывает, каким образом весь мир наполняется экстазом благодаря воспеванию. He writes. Он пишет. When Lord Gaurachandra, the most attractive personality within the three worlds, appeared in this world. Он пишет, что когда Господь Гурачандра, самая привлекательная личность во всех трех мирах, появляется в этом мире, all the fallen souls begin to wave their arms in the air. Все падшие обусловленные души начинают вздымать руки вверх. That's what you were doing, right? Waving their arms in the air, excited by the congregational chanting of the holy names. Это то, что вы делали, и они все вдохновлены благодаря совместному воспеванию святых имен. Then he writes about himself. We also were completely fulfilled because of our taking shelter in those sweet, blissful names of Lord Krishna. Oh my Lord, such is your causeless mercy. И дальше он пишет про себя. Мы также чувствовали полное удовлетворение, потому что приняли прибежище в твоих сладких, возвышенных именах, о Господь Кришна. О мой Господь, это все твоя беспричинная милость. So these are gifts that the spiritual master, he gives us, this chanting, this dancing, this katha, we in our hearts we want to say thank you. These are the most valuable gifts that you can find in the entire creation. Sometimes because we're neophyte devotees we tend to forget or we may just take the gifts for granted. And become casual in the process of devotional service. And we kind of forget, instead of like remembering how fortunate we are, what we have, we start lamenting what we don't have. И вместо того, чтобы быть благодарными и радоваться от того, что у нас есть, мы начинаем скорбить по поводу того, чего у нас нет. So, isn't it sometimes we just think, I wish I had that, and then that, and wait a minute, what do I have? Иногда ведь бывает такое настроение, что вы думаете, что вот лучше бы у меня это было, то было, и мы забываем благодарить за то, что у нас есть. So, every so often, a disciple will just sit down in a quiet place, clean place, and just reflect on the great mercy the spiritual master has given. И было бы здорово, чтобы иногда мои ученики уделяли время для того, чтобы сесть в каком-то спокойном месте и вспомнить и задуматься о том, сколько милости и даров они получили. We can't be so busy in our lives that we can't sit down sometimes and reflect on our good fortune and become determined to take greater advantage of it. И мы не можем постоянно быть заняты. Мы должны находить время для того, чтобы понять, сколько милости мы получили. In his Padyavali, one book by Sri Rupa Goswami, he gives us a suggestion. И Рупа Госвами в своем произведении Падьявали дает нам наставление. He says, O Lord, O Господь, just as a miser continually collects, counts, and remembers his money, in the same way, let us continually collect, count, and remember your holy names. Так же, как скупец постоянно собирает, считает и помнит о своих деньгах, пусть же я тоже постоянно буду собирать, считать и помнить твои святые имена. If that's not enough, the holy name, which is actually our deliverer from material existence and who bestows prema upon us and allows us to go back to the spiritual world, we get other gifts from our spiritual master as well. И если недостаточно того, что мы получаем святое имя, которое само по себе помогает нам, освобождает нас, возвращает нас домой назад к Богу и дарует нам прему, то духовный учитель готов дать нам еще и другие дары. He gives us very precious, uncommon, rare, and priceless gifts. Он дает нам драгоценные, необычные, редкие, бесценные подарки. Actually, our acharyas have listed the gifts from the Guru. На самом деле, ачарьи перечислили все те дары, которые приносит нам духовный учитель. They've been put into a very beautiful verse, which I consider one of the most important and relevant verses that I chant every day. Actually, when I wake up in the morning, this is the verse I chant. И они все
перечисленные в одном моем любимом стихе, который я часто повторяю в тот момент, как я просыпаюсь. Это тот список тех даров, которые принес мне Шрила Прабхупада. Хотели бы знать этот список трансцендентных даров? Да. Намашешам ману апи сачипутрам атсурупам упам тасяр джам дупарим матарим гошпатим варакундам виварам о варикамар шам папто яся патита крипая шибурум там атошми. I bow down to the beautiful lotus feet of my spiritual master. Я приношу поклоны у прекрасных лотосных стоп моего духовного учителя. By whose causeless mercy I have obtained the supreme holy name. По чьей беспричинной милости я получил верховное святое имя. The divine mantra. Божественную мантру. Meaning Gayatri. Которая означает Гаятри. The service of the son of Сачимата. Служение сыну Сачимата. Lord Chaitanya. Это Господь Читания. The association of Шрила Сварупа Дамодара. Общение со Шрилой Сварупа Дамодарой, Рупа Госвами, Рупа Госвами, and his older brother, а также его старшим братом, Санатану Госвами, the supreme abode of Mathura, также верховная обитель Мадхура, the blissful abode of Vrindavan, блаженная обитель Вриндаван, divine Radhakund, божественную Радхакунд, and Govardhan Hill, и холм Говардхан, and the desire within my heart. The loving service of Sri Radhika and Madhava in Vrindavan. И то желание в моем сердце любовное служение Шри Радхики и Мадхавы в Вриндаване. These are the gifts that our disciplic succession has given us. Это те дары, которые даруют нам наша линия ученической преемственности. They've been handed down very, very carefully for many thousands of years and carefully placed within your hands. Они были переданы нам на протяжении тысячи лет и даны нам в руки. The holy name. Это святое имя. The Gayatri. Gayatri. Service to Lord Chaitanya. Служение Господу Чайтанье. Association of great devotees. Общение с великими преданными. Visiting holy places. Посещение святых мест. Where we find Radhakund and Govardhan Hill. Там, где мы можем увидеть Радхакунды и холм Говардхан. Our spiritual masters are awakening within our hearts the seed of devotional service, which means what? И духовный учитель пробуждает в наших сердцах семя преданного служения, желания. Desire for the loving service of Radhika and Madhava in Braj. Желание любовного служения Шри Шри Кришна Радха Мадхаве во Вриндаване. Even if you're the poorest of the poorest people in Ukraine, you're actually the most wealthy if your tongue is decorated with these sweet holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Даже если вы самый бедный человек, который проживает на территории Украины, вы настоящий богач, если ваши уста украшены святым именем. And if you humbly, very humbly, accept these gifts and take advantage of them, you will make gradual progress. И если вы смиренно примете этот процесс, то постепенно вы будете прогрессировать. Don't we all want to mature and advance in Krishna consciousness? Мы же хотим с вами все развиваться и взрослеть в сознании Кришны. Who wants to stay where they're at now? Кто не хочет развиваться и остаться там, где он сейчас? Who wants to become a pure devotee of Radha and Krishna? А кто хочет стать чистым преданным Радхи и Кришны? So we want to advance. Just like many times when I ask young children how old they are. If they're like 9 months, or excuse me, 9 years and 10 months, they'll say, I'm 10. You're not 10. I'm 10, almost 10. Uh-huh. They don't want to be 9 years old and 8 months. They want to be 10. They want to be 11. Sometimes they'll lie. I'm 12. My mother says, you're not 12, you're 11. И мы все хотим прогрессировать в сознании Кришны, а расти и развиваться. Потому что когда я общаюсь с детьми, иногда спрашиваю, а сколько тебе лет? Даже если ребенку 9 лет и 10 месяцев, он с радостью скажет, что ему уже 10 лет. Или может даже слукавить и сказать, что ему уже 12, и мама поправит его, скажет, зачем ты говоришь 12, тебе всего 11. So we're grateful that we're Kanishtha Adhikaris. We don't want to stay Kanishtha, we want to become Madhva. Мы, конечно, благодарны, что мы
по, конечно, Хаткикаре, но мы на самом деле хотим стать Мадхья Мадхикаре. Анивадхи может стать Уттамахаре. Любой Мадхья Мадхикаре хотел бы стать Уттамахаре. Every devotee has a dream, every devotee has a vision of themselves further down the road, much more advanced than they are right now, and that we try to attain that vision, try to attain that goal as quickly as possible. И у каждого преданного есть мечта, это цель, которую мы должны достичь, и мы ее видим. Just like in business, they have a one-year projection. Where the business is supposed to be in 1 year, where the business is, they want the business to be after 5 years, after 10 years. So devotees think like that. Where do I want to be next to Vyasa Puja when I come before my spiritual master? How much more cleansed do I want my heart to be? How much more appreciation do I want to have for the gifts of my spiritual master? Так же, как в бизнесе, у них существует прогнозирование, они думают, что каким бы я хотел видеть свой бизнес через год, через два, через три. Так же и вы, будучи преданными, должны задуматься, каким вы хотите предстать через год перед духовным учителем, насколько вы хотели бы очиститься, чтобы ваше сердце еще с большей благодарностью смогло принять все дары, которые вам приносит духовный учитель, и поблагодарить его. And go back home. We give our guru much pleasure. Oh, very good. You have done well. И в конце жизни мы бы все хотели освободиться и вернуться назад домой к Богу, чтобы наш гуру посмотрел на это и сказал: молодец, ты хорошо справился. Just like our parents are very proud of us when we graduate from the university with a degree in engineering or medicine or science, it gives them. So the spiritual master, our spiritual father, is very happy. When we reach the moment of death, we're able to remember Krishna with love. We go back, oh, he's very happy. They've graduated. И также наши родители, они очень счастливы в тот момент, когда мы выпускаемся из колледжа, получаем какую-то степень в медицине или в науке. Также наш духовный учитель будет очень счастлив, когда в момент смерти мы сможем сконцентрироваться на Кришне и таким образом освободимся и вернемся в духовный мир. And you can make advancement because the process actually works, because Prabhupada said this Krishna conscious movement is authorized. И процесс работает, поэтому Шрила Прабхупада сказал, что этот процесс авторитетен, поэтому мы все имеем право и можем прогрессировать. It's not easy, but you make a little advancement, did it, satisfying. Это нелегко, но если мы прогрессируем, то это очень радует нас. That's described that's in the Bhagavatam, how practically we make advancement. И в Бхагаватам описывается, каким образом мы практически прогрессируем. Vasudeva Bhagavati Bhakti Yoga Prayojitaha Janayat Yashu Vairagyam Jnanam Jnanam Yad Adhaitukam. He's the Sanskrit scholar, not me. By running devotional service under the Supreme Personality of Godhead, совершая преданное служение Верховной Личности Бога, Кришне, Шри Кришна, one immediately acquires causeless knowledge and detachment from the world. Вы сразу же обретаете беспричинную милость, а также отречение от этого мира. There's the map. You do the service, and what kind of progress do you make? Well, you gain knowledge and realization, and you get detachment. Oh, I'd like to get some of that. Then do service. И такова божественная математика. Благодаря тому, что вы совершаете служение, вы получаете знание и реализация, а также становитесь отреченным от этого мира. I'd like to get some transcendental knowledge, how I'm not this body, how I'm part and parcel of Krishna. How do I get that rare realization? Scrub the floor in the temple, wash the pots, go out in the sanctum. That's all. The same thing. C'est tout. Ça c'est tout, monsieur. It's nice to conquer over greed. You can't do it by any material formula, but you can do it with devotional service. And when you do it, shantushi. Shantushi means full satisfaction. И это замечательно победить
жадность, но вы не можете это сделать какими-то материальными способами. Вы можете все этого достичь благодаря преданному служению. Таким образом, вы обретете сантушти, это полное удовлетворение на сердце. We should feel ourselves making advancement by strictly following all the rules and regulations and rendering service. This is why we're here. И мы здесь с вами собрались, потому что мы прогрессируем благодаря тому, что мы качественно и строго следуем всем правилам, предписаниям и занимаемся преданным служением. Just like a student is in school to learn and to graduate. И ученик ходит в школу для того, чтобы учиться, а потом закончить школу, выпуститься из нее. So we're in Krishna consciousness to learn the science of devotional service and go back home, back to Godhead. И мы здесь сознанием Кришны учим эту науку сознания Кришны для того, чтобы вернуться назад домой к Богу. And you can experience the advancement and you can see it in others. И вы можете сами почувствовать это ваш прогресс, а также увидеть его в других. You can see it in the kirtans of Bhadrahari, you can see it even in the dancing of Chaturatma. И вы можете увидеть это в момент киртана Бхадрахари или когда Чатуратма Прабху танцует. This is liberated. Dancing in Chaturatma. That's why he needs a spiritual body because his knees are going back. И это танец человека, достигшего освобождения. К сожалению, ему обязательно уже нужно духовное тело, потому что его материальные колени не справляются. The progress is tangible. И этот процесс, он достаточно сложный. Yesterday I was speaking with the mother of one of the devotees who got initiated yesterday. Этот процесс, он привлекающий. Я вчера говорил с одной преданной, она мама нашего преданного, с одной женщиной, которая мама нашего преданного. I think it was Nitai Bhavana. Это мама Нитай Бхавана Прабху. Нитай Бхавана, are you here? Вы здесь, Нитай Бхавана Прабху? In the kitchen? Может быть, он на кухне. Anyway, his mother came yesterday and she, you know, she's Orthodox Christian. И его мама пришла во время инициации, она является христианкой. She came, it's the first time she came to any Hare Krishna program. And she came to the initiation ceremony. This big fire, Svaha! She's like, whoa! What am my son doing here? И это первое мероприятие, которое она привела, на которое она пришла, и она умудрилась попасть на язву на момент инициации, когда все дружно кричат «Сваха», горит костер, все что-то бросают, и она такая: «Так, подождите минуточку, что здесь происходит, чем занимается мой сын, и вообще, зачем я здесь?» So, I his big eyes. И я видел, какой у нее такой взгляд. И я решил, надо с ней поговорить и удостовериться, что у нее все хорошо. So, how you doing? It's my first time. И я спросил, ну как вы? Она говорит, это мой первый раз. I said, what do you think? И что же вы думаете? She said, actually, I'll tell you the truth. И потом она сказала, что на самом деле я хотел бы сказать правду. Orthodox Christian. We have no problem with our son becoming a Hare Krishna. Несмотря на то, что моя семья исповедует христианство, у нас нет проблем с тем, что наш сын принял сознание Кришны. Because since he's joined the Hare Krishna movement, he's given up all his bad habits, and my son is developing so many good qualities. He's very proud of that because of Hare Krishna. Вообще, на самом деле, я очень горжусь моим сыном, потому что в тот момент, как он присоединился к вашему обществу, он оставил все дурные привычки и развил очень много хороших качеств. So I said that. So you want him to like finish school with the university, you want him to get a job? He said no. И тогда я у него спросил, ну вы как хотели бы, чтобы он сейчас закончил образование, начал работать, каков у вас план? Она сказала, нет. She said to me, I want my son to go to Vrindavan to learn more about Krishna. And she looked at me. Said, you're his teacher, so I'm giving you the responsibility to make sure that my son goes there and he learns everything about Krishna. Will you take that responsibility? Yes, ma'am. И она сказала,
сказал, так как вы являетесь его духовным учителем, вы должны взять ответственность и проследить за тем, чтобы он поехал в Вриндаван и все узнал про Кришну. Вы готовы взять на себя такую ответственность? Я сказал, да, мэм. So this is the process. It actually works. It can be seen by devotees, even non-devotees, and appreciate the good qualities that the Vaishnava. И этот процесс, который работает, и даже непреданные, они могут увидеть разницу и быть благодарны за тот прогресс, который мы совершаем. Actually, there's a beautiful verse in the 11th canto, which goes into even more detail about what happens, the change that takes place in your heart, which good qualities you develop. И в 11-й песне Шримад Бхагаватам перечислены те хорошие качества, которые вы обретаете благодаря преданному служению. And I'll just quote the verse, just I'm not very good with the Sanskrit. И я просто прочитаю стих на английском. Devotion, direct experience of the Supreme Lord, and detachment from other things, these three occur simultaneously for one who has taken shelter of the Supreme Personality of Godhead, in the same way that pleasure, nourishment, and relief from hunger come simultaneously and increasingly with each bite for a person engaged in eating. Общение с Верховной Личностью Бога, а также отрешенность от всего другого, именно эти три процесса одновременно происходят с теми, кто принимает прибежище у Верховной Личности Бога. Так же, как вы получаете удовольствие, насыщаетесь и освобождаетесь от голода в то время, как вы вкушаете пищу. A nice analogy is given to help us understand. И эта аналогия помогает нам понять. Says that three things happen when you start to eat. И говорится о том, что случаются с вами три вещи в то время, как вы начинаете есть. Three very practical things happen when you eat, and we can all experience. Это очень практично, вы все это на себе испытывали. First, when you bite into that gulab-jamun, you get pleasure. И в тот момент, как вы кусаете этот гулаб-джамун, вы испытываете удовольствие. Then you get nourishment. И после этого он вас питает. And then your hunger is finished. И таким образом ваш голод заканчивается. Okay. So the verse in the Bhagavatam says, when you practice Krishna consciousness, three things also happen. И в этом стихе говорится, что в тот момент, когда вы практикуете сознание Кришны, с вами происходят эти три, такие три вещи. Three very practical things happen when you practice Krishna consciousness. Три очень практичных вещи происходят с вами в то время, как вы практикуете сознание Кришны. You get devotion for Hari, Guru, and Vaishnava, for the Lord, spiritual master, and the symbol devotees. You just naturally feel devotion. И вы получаете, ощущаете преданность Хари, Гуру и Вайшнава. You get experience of the Supreme Lord, you come before the deity, you hear about his pastimes, you become enlightened about Krishna. Вы получаете общение с Господом, вы приходите к Нему на даршан. And that's so nice that you give up your bad ways and become detached from the material world. И также вы отрекаетесь от всего дурного и таким образом отрешаетесь от этого материального мира. And your spiritual master is the one who's helping you in that process, so you naturally give the credit to him. И духовный учитель — это именно тот, кто помогает вам в этом процессе, поэтому вы всю благодарность отдаете ему. So you come a long distance, you spend a lot of money, you go through great austerity, you come to the Vyasa Puja and stand up and say, Spasibo Bhagavai Shura Gurudev, for this wonderful experience of Krishna consciousness, where I'm experiencing devotion, getting direct experience of God, and detaching from other things. Thank you. И вы проделали долгий путь, истратили много денег, совершили какие-то аскезы для того, чтобы приехать сюда и предстать перед духовным учителем и сказать ему спасибо. Спасибо вам за то, что вы дали нам этот уникальный процесс преданного служения, который заключается в том, что я стал испытывать преданность, а также я могу общаться с Верховной Личностью Бога и уже чувствую отрешенность от этого материального мира. And you know what the spiritual master's reply is? И каков будет ответ духовного учителя? You're welcome. Пожалуйста. Actually, the true disciple thinks that a few words like thank you are not enough. Истинный ученик, он чувствует, что просто сказать спасибо этого недостаточно. In appreciation for all the spiritual master has
done for us, и в благодарность за то, что для нас сделал духовный учитель, is doing for us, то, что он для нас продолжает делать, and will do in the future, и сделает для нас в будущем. The disciple wants to advance to the point where he completely, he or she completely dedicates himself to the lotus feet of the spiritual master. Ученик хочет спрогрессировать до того уровня, когда он полностью предастся желаниям и миссии гуру. Complete surrender to the spiritual master and his mission. That's the attitude of the disciple who's truly grateful. Полное предание гуру и его миссии — это то настроение, которое должно быть у истинного ученика. And this mentality of full surrender to the spiritual master was very nicely demonstrated by Lord Chaitanya when he took shelter of his spiritual master, Ishwar Puri. И вот это настроение полного предания своему гуру продемонстрировал сам Господь Чайтанья Махапрабху, когда он принял инициацию Ишвара Пури. It's described in Chaitanya Bhagavata. Это описывается в Чайтанье Бхагавате. Mahaprabhu said to his guru. И Махапрабху сказал своему гуру. I'll try the Bengali. Я постараюсь прочитать то, что написано на бенгали. Hey, ami deyat samar, pila amar thore, Krishna pare. Padmera Amrita Rasatana Amera Korotumi Sei Chai Hana Okurude, I have surrendered my body and everything that is mine at your lotus feet. О Гурудев, я предаю свое тело и полностью все, что есть у меня твоим лотосным стопам. I shall follow your every instruction. Я должен следовать всем твоим наставлениям. My only wish is to receive your merciful benediction. Мое единственное желание — получить Твои милостивые благословения. By which you make me kindly, you kindly make me drink the transcendental nectar of Sri Krishna's lotus feet. Благодаря которым я смогу пить трансцендентный нектар лотосных стоп Шри Кришны. That's how Mahaprabhu expressed his gratitude to his guru. Это то, как Махапрабху выражал свою благодарность своему гуру. He didn't hold anything back. Full surrender to you. Simply use me as your instrument. Он не старался что-то оставить для себя. Он говорил, что он готов к полному преданию и молил, чтобы его использовали как инструмент в руках гуру. So we're not there yet. Hope to get there. Конечно же, мы еще не на той стадии, но мы очень мечтаем, надеемся быть на ней. And it might be nice for us to repeat these prayers from the lotus mouth of the Supreme Personality of Godhead in full surrender to His spiritual master. И было бы здорово для нас, если бы мы могли повторять эту молитву, сошедшую с лотосных уст самой Верховной Личности Господа Чайтаньи Махапрабху, которая была обращена к Его Духовному Учителю. Shall we do that? Давайте повторим. Okay, so repeat after me. И повторяйте за мной. О Гурудев! О Гурудев! I have surrendered my body and everything that is mine at your lotus feet. Я предал тебе свое тело и все, что у меня есть, твоим лотосным стопам. I shall follow your every instruction. Я буду следовать твоему каждому наставлению. Что? Спасибо. Is to receive your merciful benediction. Это получить твое милостивое благословение. By which you kindly make me drink. Благодаря которым ты заставишь меня пить. The transcendental nectar. Трансцендентный нектар. Of Sri Krishna's lotus feet. Лотосный стоп Шри Кришны. Those of you who want to find this verse and memorize it, it's in Chaitanya Bhagavata, Adi Kanda. И кто из вас хотел бы запомнить этот стих, оно находится в Шри Чайтанье Бхагавате. Adi Kanda. Adi Kanda. Chapter 17. Verses 54 and 55. Стихи 54 и 55. Actually, it's such a mentality of surrender to the spiritual master and his mission. That is really the key to our spiritual progress.
На самом деле, это настроение предания своему духовному учителю является ключом для нашего развития в духовной культуре. Our own individual attempts to practice Krishna consciousness. Наши индивидуальные попытки практиковать сознание Кришны. To conquer overeating and sleeping. Наша борьба с тем, чтобы не засыпать и не переедать. Control our restless minds. Мы стараемся контролировать свой блуждающий ум. Sometimes fast. Иногда мы постимся. To pray. Иногда молимся. These things are good. They're helpful for our spiritual progress. И все это хорошо, это благоприятно для нашего духовного прогресса. But real progress in Krishna consciousness comes by the blessings of the spiritual master when he's pleased with your service attitude and you're helping him in his mission. Но на самом деле духовный прогресс сознания Кришны возможен благодаря благословениям духовного учителя, когда он доволен то, как вы служите вашему настроению и вашей помощи в его миссии. In the eighth canto of Srimad Bhagavatam. И восьмой песни Шримад Бхагаватам, глава 15, стих 28, в комментариях. It's kind of hidden there because there's a lot of verses in purport, so it's kind of a secret, hidden secret. И на самом деле, то, что я сейчас скажу, это скрыто. И это объяснит, каким образом вы можете сделать огромный прыжок вперед в своем сознании Кришны. In the purport, Srila Prabhupada writes, и в комментарии Шрила Прабхупада пишет: The blessings of the spiritual master are more powerful than one's personal endeavor for such advancement. Благословение духовного учителя является более могущественными, чем наши личные усилия для того, чтобы прогрессировать. It doesn't mean we should be negligent in our various duties because they're given to us by the spiritual master, but we have to take up the mood of the spiritual master. And the founder Acharya of the International Society for Krishna Consciousness, the supreme spiritual master, Srila Prabhupada, his mood is very clear. We have to become fixed up, and then we have to share our good fortune with others. That's the form of this. И это не значит, что мы должны перестать прикладывать усилия, но это скорее говорит о том, чтобы мы переняли умонастроение нашего духовного учителя, а также Ачарья-основателя нашего общества Шрилы Прабхупады. А его умонастроение было очень простым. Сначала мы должны сконцентрироваться на своем сознании Кришны, а потом делиться им с другими. We must never forget, the future generations in Krishna consciousness should never forget that this is first and foremost a missionary movement. И будущие поколения никогда не должны забывать, что наше движение прежде всего является проповедническим. And according to our capacity, because we're all different, we're men or we're women, we're young, we're old, we're businessmen, we're sannyasis, but whatever capacity you have, you share with others. It can be one, it can be a thousand, but it's the sharing principle, as Jesus said, it's better to give than it is to receive. И вне зависимости от того, мы должны проповедовать, не обращая внимания на наши способности. Кто-то молод, кто-то стар, кто-то такого возраста. Но мы должны давать то, что мы можем. Неважно, это будет пробовать одному человеку или тысяче. Как говорил Иисус Христос, что лучше отдавать, чем брать. If you have that mood, you can achieve liberation that spiritual master will grant you. Even if you can't put the Sanskrit verses. Even if you're not a speaker, even if you don't have deities at home, even if you know you're not inclined to go to do whatever, you may not be so expert at things. If you have this mood to help others, then Prabhupada will bless you. Your guru will bless you. Если у вас будет правильное настроение, это настроение делиться со всеми, несмотря на то, что, возможно, вы не сможете элегантно цитировать санскрит или быть каким-то выдающимся лектором, вы получите все благословения Шрилы Прабхупады и сможете проповедовать. This was Prabhupada's mood. Это было то настроение, которое было у Прабхупады. This was Bhakti Siddhanta Saraswati's mood. Это настроение Бхакти Сиддханты Сарасвати. Even though his spiritual master Gaura Prashadas Babaji was a Babaji, this was also his mood. И несмотря на то, что его духовным учителем являлся Гаура Кишор Дас Бабаджи, он был Бабаджи, но это также его настроение. Actually, one time Gaura Kishore Das Babaji, he put on a dhoti, a nice dhoti, to go out and preach in Navadvipa, but nobody would listen. So he said, for now, I will just do bhajan.
И однажды, на самом деле, Гаурки Шаргас Бабаджи одел красивый отход и отправился в Навадвипу, чтобы проповедовать. Но никто не слушал его, и тогда он сказал, что похоже на данный момент, все, что я могу сделать, это совершать свой баджан. Но главное, что он сделал, он наделил могуществом Бхактисиддханта Сарасвати. На самом деле, это было именно то настроение, которое было в Бхактивинода Дхакура. We have to practice as conscientiously as we can, all the rules and regulations, but first and foremost we have to have that mood of compassion for the fallen souls and help Prabhupada in that way, and then he'll take care of our dilemmas. И мы должны осознанно практиковать, следовать всем правилам и предписаниям, но главное, чтобы у нас в душе было это настроение сострадания к падшим обусловленным душам. И тогда Шрила Прабхупада обратит на нас внимание и возьмет ответственность за наше освобождение. There's a nice verse in the Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila, chapter 24, in this regard. И читание Чаритамриты Мадхья Лила есть замечательный стих. Narada Muni is speaking to Magrari the hunter. И в нем Нарада Муни обращается к охотнику Мригаре. It's stated. И там говорится. Narada kahe yari dhara amara achana tabe se harate pare tamara mochana. Narada Muni is assured the hunter. И Нарада Муни уверил охотника. If you listen to my instructions. Если ты слушаешь мои наставления. I shall find the way you can be liberated. Я найду путь, каким образом освободить тебя. I just love that quote. Мне очень нравится эта цитата. If you follow my instructions, I shall find a way that you will be liberated. Если ты будешь слушать мои наставления, я найду способ, чтобы ты получил освобождение. This is surrender to the spiritual master. Это описывает настроение предания духовному учителю. И Нарада Муни вдохновляет Мригаре, чтобы он слушал наставления. And Prabhupada's comment in the purport is as valuable. И также очень ценен комментарий Шрилы Прабхупады к этому стиху. Prabhupada writes. И Прабхупада пишет. If one has unflinching faith in Krishna, the spiritual master. Если у вас есть непоколебимая вера в Кришну, духовного учителя. All the conclusions of revealed scriptures will be open to such a person. Все умозаключения духовных писаний откроются этой личности. A pure devotee of Krishna. А чистый преданный Кришне. Can make the same demands that Narada Muni is making of Magrari. Может попросить от вас того же, что попросил Нарада Муни от Мригари. The spiritual master says. И духовный учитель говорит. Quote. Цитата. If you follow my instructions, I shall take responsibility for your liberation. И духовный учитель говорит, если вы будете следовать моим наставлениям, я возьму ответственность за ваше освобождение. So essentially we have two sets of instructions, how to become fixed up in Krishna consciousness. И у нас есть два рода наставлений. Каким образом быть строгими и зафиксированными в своем сознании Кришны? Rise early, shower, go to arti, chant, worship the tulsi, plant, hear the Bhagavatam, like this. And then there are other set of instructions. Go out and preach the divine command. Есть наставление первого рода, это рано вставать, принимать омовение, читать мантру, заботиться о тулусе. А также есть другого рода наставление, это делиться своим сознанием Кришны и проповедовать. If we surrender ourselves to those instructions, which are not always easy, what will happen? Prabhupada said, I shall take responsibility for your И если мы предадимся этим наставлениям, и что, как правило, не очень просто, то тогда Шрила Прабхупада возьмет ответственность за наше освобождение. И, конечно же, это не дешевая вещь получить такие благословения. Мы должны очень стараться. И сотрудничать с другими преданными во время этого процесса. Blessing of the spiritual master that gives the opportunity to assist him in this way. Но это на самом деле те благословения настоящего духовного учителя, когда он разрешает нам помогать ему в его миссии. Many times we approach our spiritual master, can you bless me this, bless me that, do this. That's okay, but Prabhupada said one time, I only asked my spiritual master for one thing. And the devotee said, what is that? Prabhupada said, service. И часто преданные подходят ко мне и говорят, благословите на это, на
это, конечно, нормально, но на самом деле, как говорил Шрила Прабхупада, что единственный вопрос, который он задал своему духовному учителю Бхактисиддханте Сарасвати, был таков вопрос, что как я могу служить вам? So that's our goal, to become surrendered like Lord Chaitanya to the spiritual master. И это наша цель, стать настолько же преданными своему духовному учителю, как был Господь Чайтанья. But it takes time. Но это занимает какое-то время. You could say we're all works in progress. А мы можем сказать, что мы все в процессе. And if we're not so advanced, it's okay. И если мы не настолько возвышены, это тоже нормально. Because every disciple has his own, you could say his own. Потому что каждый ученик проходит через свой естественный этап развития. Если мы еще не полностью предались духовному учителю, мы не должны чувствовать себя как бы разочарованным от этого. Потому что духовный учитель на самом деле любит всех своих учеников, поэтому он их и принял. It's like a mother, she likes her 2-year-old child and she loves her 15-year-old child. Так же как мама, она любит своего двухгодовалого ребенка, а также тому, которому уже 15. So whatever stage we're at, the spiritual master loves us and he's encouraging us, but ultimately he wants us to reach that parinigatim. He wants us to reach the highest goal. Sometimes he has to push a little bit. Come on, hurry up, keep going. Parinigatim. И, конечно же, духовный учитель любит нас вне зависимости от того, на каком этапе развития мы находимся. Но и духовный учитель будет также счастлив увидеть нас, когда мы спрогрессируем к нашей парамгати, то есть конечной цели. Поэтому духовный учитель вынужден подталкивать нас на этом пути и говорят: давайте, давайте, торопитесь. But just like, again, the business company, they have a 1-year goal, a 5-year goal, a 10-year goal. So what is our goal in Krishna consciousness? И в бизнес-компаниях у них есть цели, которые рассчитаны на 1, 2, 3 года. И какова же наша цель? To become fully surrendered disciples of our spiritual master, and he'll take care of our liberation, going back home to Krishna's sweet lotus feet. И наша цель стать полностью преданными лотосным стопам нашего духовного учителя. Таким образом, он возьмет за нас ответственность и приведет нас к лотосным стопам Шри Кришны. So to reach that goal of being fully surrendered, we can keep this prayer of Lord Chaitanya in our minds. И для того, чтобы суметь стать полностью преданным стопам духовного учителя, мы можем вспоминать этот стих, написанный Господом Чайтаньей. He's speaking to Ishvara Puri. Он говорит в нем с Ишварой Пури. O Gurudev, I have surrendered my body and everything that is mine at your lotus feet. О, Гурудев, я полностью предался Тебе, мое тело и все, что у меня есть, Твоим лотосным стопам. I shall follow your every instruction. Я буду следовать всем Твоим наставлениям. My only wish, мое единственное желание, is to receive your merciful benediction, получить Твое милостивое благословение, by which you kindly make me drink, благодаря которым я начну пить the transcendental nectar of Shri Krishna's lotus feet. Трансцендентный нектар лотосных стоп Шри Кришны. Шрила Прабхупада ки джай, Гуру Парампара ки джай, Шрилока Вриндаванам ки джай, Хари Кришна Махамантра ки джай, Гаура Бхактавинда ки джай, Насти Барабала Дева ки джай. Спасибо большое.